Так, доброго ранку всем. Трохи <coughs>, про футбол поразмовляем. Так, что мы вчера бачили. УПЛ, как всегда с УПЛ. Украина надусе. Это Было футбольное обозрение <coughs> по воскресеньям в Советском Союзе. Вел его Перетурин, такой озеро. И это было Масваченко, такой мастер слова был, с Рога. Вратарь Маслак его <coughs> позывной был. И матчи вот я на Днепр постоянно ходил на Метеор. Не на Метаурх, а на Метеор. Это настоящий стадион для болельщиков. И там это начинался матч. Сюда. Литовченко, Протасов, Бахмут, Вова, Витя, Кузнецов. И вот эти все Кутузов. Э, ну, гориллы это попозже. Краковский на воротах. Э, в середине поля Павлов. Потом этот... Э, да их много. Очередник. Эдуардсон, Шох попозже. Шахов. Только папа, не сынок. Сынок он никакой. И это бегали игра. Таран, Олег Таран кидал меня. Кинул меня на защитники которого мы при... я ему подогнал ну, в Турции со сборной Ганы. Он его в Днепр потом, ну, через кидок затянул. Ну, аферисты были такие. Так, ну что, шикарный день был вчера в Украине. Кривбас Полтава по надусе. Ну, Кривбас это защита раздолбанная дырка. У Полтавы была куча моментов. Два забили, еще два не забили. Могли выиграть 4-2. У Кривбаса команду тянул этот с Венесуэлы на левом фланге. Ну что, волосы как у гомосексуалиста покрашены. Он, в принципе, порвал чуть-чуть полтавскую защиту. Забил с его прострела Барлин. И еще твердохлеб. Ну и у Кривбаса был один момент стопудовый черненький там не забил. Но защита и опорная зона в Кривбасе нет. Там можно э, балдеть, гулять, отдыхать. Ковас, Ковалевка, Александрия. Ну, Александрия было больше моментов. Играли от обороны. Тайдецара забил. Еще могли забить. Я уже думал, что все, Александрия выиграет, когда Юрий Климчук в конце убрал мяч и дал Вообще, судейство было плохое Вот Климчука руками с Александрией Чудак. Просто двумя толкает, тот падает. Это не пенальти. То есть у нас есть украинское степное судейство. Нам хоть вар поставил, хоть шо. Я что, читал как-то на таблицу на, на днях объявления, чтобы вести бизнес в Украине. Брат должен быть в НАБУ, теща в СБУ, тести прокурор, ну и это так до депутата Верховной Рады. <laughs> Пороблено. Эпицентр я их называю розовые, у них сетки китайские рвутся. Ну везде блистали в этой игре эти иностранцы. Эрен Айдин взял прострел, наша Рая, потом Эрен Айдин забил, это турок с молодежного Галата Сарая. Ну, играл во вторых лигах Турции. Ну, нормальный, он для Вереса, Хрештиану и Роналду. Ставили ворота Вереса пенальти. Ну, такие. В общем, их забивал этот Хоаким Сифуэнтес. Один раз он мог забить с игры. И Виталий Бойко только разыграли мяч после пенальти. Ляпнул и забил. Верес заслуженно победил эпицентр. Эпицентр молодцы, бьются, но Верес тоже молодцы. <coughs> Везде погоду задают, а иностранцы, да. Так, сегодня. Там вот это Владик Супряга бегал. Легенда сборной Украины. Молодежная. Ну, все, его уже можно вычеркивать. А я, мне когда-то с Милана звонили, договорись с Супрягой. Я же нашел, вам надо, дурачки. Если в Украине что-то появится нормально, я вас сам найду. Ничего нет. Позориться, ну зачем? Деньги ради денег, не, не мое. Заря, Рух. Ну, будет тяжелый матч, Рух так ожил, бегут. В Заре легкой прогулки не будет, если выиграет 2-1, это будет хорошо. Шахтер Динамо Киев. О, Шахтер Львов, Львовский Шахтер. Что вы пишете, Донецк? Нет такого у нас города уже. К сожалению. Их сейчас, я не знаю, избавились от этих косорывых. Шахтер Львов. Динамо Киев. Ну, Динамо еще в Киеве, да. Та фиг его знает. Но я буду верить. Что, Динамо Киев минимум в ничейку сыграть. <coughs> Динамо Киев сейчас так чуть бьются, бьются. А в Шахтере э, вафлисты. Они вот со сучленом все. У орда Турана. Его надо выгонять, он никакой. Выгнать Турана, потом выгнать Сырну и продать вот этих всех, кого купили с убытками. Да. Нет в Шахтере никакой команды. Завтра ЛНЗ, Карпаты, Львов... <coughs> Ну, будет тяжелый матч для но Они так в защитке любят сидеть. Надеюсь, выиграют у Карпат Львов. По лесе же Томер, <связь> металлист еще 925. Крутой матч. Я думаю, по победит 2-0. Так, другие чемпионаты. Реал Мадрид вынес Валенсию, ну там, как и говорил. Реал Соседат победил в сложной борьбе 3-2 Атлетик, как и говорил. Атлетика Мадрид вынес Севилью 3-0. Не, там сложно было. Там 64 минуты начали забивать. И то с пенальти. Вилья Реал вы, вынес Рай Валикана. И не благодарить. Вот вчера было все как пися. И перед этим матч был Хитаф и Жирона. Вот этот Славик Ванат и Сыганков бегали мертвые вообще. У Славика Маната был Ваната, чем Маната. Манат его мать. Был один момент, вывели его в зону. Но он пытался между ног пробить, не получилось. Мертвый никакой. И один, и второй. Витя хрустальные, хрустальные, суставы. Так, Леванте Сельта сегодня. Та Леванте дома бьется в ничейках. Алавис с Испанью ничья. Барсиона Эльче 2-0 Барсиона. Реал Бетис Мальорка. Реал Бетис 2-0. Реал Аведа Асасуна будет битва ближе к ничье. Так. Апель, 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 кто успел, тот и сель. Прокатись на нашем Апель. <связывая> Ливерпуль, наконец-то. Наконец-то. Господи, вы, Господи, помилуй, Господи, помолимся. Там заканчивался первый тайм вот этот дебил, чемпион мира по футболу, он же Мартинес отдал <связывая> Салаху, тот забил пустые ворота. <связывая> и потом Гравенберг забил неплохой мяч. И Ливерпуль уже ничего не выдумывал. Довел матч до победы. Поздравляю. Наконец-то после 37 поражений. Тоттенхэм <coughs> Челси смотрел полностью. Шикарный матч был. Тоттенхэм тоже, я их называю колхозники. Они же евреи. Играли классно. Но лучше еще играл Челси. <coughs> Челси играл в свое кино. Плотный контрпрессинг. И те, и те рубили. Шикарный матч был. Жуан Педро забил гол. Он был единственный неповторимый. Тактическая победа Челси. Тренеров. Помню, в Донецке сидел на матче. Он мимо меня тут бегал. На правой бровке. Когда Шахтер Севилья играли. Это же этот был. Мореско. Только он кучерявый был. Гол забил тогда. Падла хороший человек. Бернли Арсенал. Ну, тут как бы я и говорил, что выиграют. Дюкереш, Виктор и Декон Рай забили. Виктора не люблю, Дюкереш, а Декон Рай сок. Форест, Манчестер Юнайтед, теме смотрел полностью. Была битва. Форесту отступать некуда. И у тех, и у тех были моменты. 2-2. Закономерно. Казимира сначала забил, а потом э, Гипсуайт и Савона. Гипсуайт, по-моему, вышел на замену. Там этот э, Бразила их не порвался. Диас. И Амадо Диало, уже я думал, что Форест А Амад Диало забил, почистил отскок после стандарта. И как дал с левой ноги. За это мы любим футбол. Амад Диаго молодец. Кристал Пелос дернул Брендфорд 2-0. Прогнозируемо. Брайтон дернул лист 3-0. Молодцы, Брайтон. Они дома вообще звери. Я аж их боюсь. Фулхэм дернул Вурхэмптон. Ну, Вурхэмптон, я так понимаю, в чемпионшип идет. Сегодня Вест Хэм Юнайтед Ньюкасл. Ну, Вест Хэм уже ну, надо убить умирать. Ну, будет битва, может ничейка. У Ньюкасл тоже сейчас не алю. Манчестер Сити Бормут. О. -о, -о, -о. 18.30. Два матча буду смотреть. Шахтер и Манчестер Сити. Ну, шикарный матч. Две лучшие команды сейчас такие по уму. В АПЛ. Та да фиг его знает. Ну, могут и выиграть 2-1. Ну, будет классный матч. Мэн-Сити может выиграть. Сандерленд, Эвертон. Сандерленд, Эвертон. Надеюсь на победу Сандерленда. Сейчас прикольная команда. 2-0. Играет в офигенный футбол во всех зонах. Травмированных нет. Так. ПСЖ Ницца в теме, смотрел <laughs> за барной, не косячил, у него игры, ну, нагрузки на него не было, эти сидели на воротах, <laughs> и на 95-й только забили мяч, в навес был с углового и этот забил, со сборной Португалии, <laughs> как его, Рамуш, Гонсало Рамуш, моментов было тонны, но там вратарь <laughs> Сенегаля стянул все. А сэр Марсель, Марсель выиграл на выезде один. Ну, я сказал, что Марселю все равно где выигрывать. <coughs> И не благодарите. Монако Париж, я в шоке. Париж набирает силу. Бахнули сильные Монако на выезде. Молодцы. Мой за Симон. Париж набирает. Они пошли. Там вот этот у них кучерявый ведет игру с правого фуана, инсайд. Вообще и черные побежали. Хорошую команду набрал Юрген Клоп. Он отвечает за селекцию. Это проект самого богатого человека Европы. Это что Пойва и Христиан Диор это все. Так Ренс Страсбург. Там да может и ничейка быть, а может Страсбура выиграть. Страсбур они сейчас вообще в порядке полном. Тууза Гавр, Тууза выиграет 2-0. Ванс Сварьян будет битва, ближе ничья. Лиль Анжеа 3-0 выиграет Лиль. Нант Мец. Нант выиграет 2-1. Брест Леон будет битва. Мне нравится левый хаб сейчас в Леоне. Ну, Леон может и дернуть минимально на выезде. Серия А. Вы ну, видите, Кремонеза, я сказал, что Ювентус на нервах еще выдадут один матч. Филипп Косич и Камбьяса. Два забили, а потом Варди в самом конце. Варди забивать начал. Ювентус выиграл у Кремонеза. Да ну по деньгам надо выигрывать. На Кома нули. Ожидаемо. У Динеза бахнула таланту, как и говорил и не благодарите. <coughs> Верона Интер. Будет битва, выиграет Интер 2-0. Тарина Пиза, <coughs> Тарина выиграет 1-0. Фиорентина лече Куда падать, не знаю. Ну, я надеюсь, сегодня выиграет Фиорентина. Ну, им уже надо, ну, стыдно. Парма Баония. <coughs> Будет битва. Ничья, либо победа, победа Баония. Милан Рома. О, -о, -о, -о. ночь, вечером, 21.45. Смотрю, если будет свет. Да ну Милан, <coughs> это ж пенсионный фонд, я так на них рассчитывал. Это же они сейчас лидера. <coughs> да будет эти позиционная. Меньше двух с половиной тотал, я думаю. Может и ничейка я она про ничью больше, чем про победу. Добика хочет Милан. Я прочитал, чуть не всался. Выпью чаю. Куда бы Добику? Я бы месте Добика <coughs> драпал бы обратно в Жирону, то вот там и сидел бы. До конца дней. В Сегунде поиграл бы. Но он уже с паднением, он звезда, хотя он, он ноль. Ноль, о. Сасуова Дженуа. Там да, ну Сасуова, наверное, добьет ту Дженуу. И уволили этого в ВРУ без тренера. Лацо Калери. Это 2-0 Калери. Лацо. Лацо 2-0. Дойче Лига. Зибен Гестапен Зетт. Бавария Байер. Ну, я сказал 3-0. На Бридж, Джексон БД. Тут как бы и бабки. Юнион Фрайбрух 0-0. Ну, ожидал, что Юнион хоть один забьет. Майнс 0-5 Вердер 1-1. Хандинхаймер Тракт 1-1 ожидаемо. Лейпциг Штутгарт 3-1 ожидаемо. Лейпциг хороши как никогда. Шабо, Дюманде, Кардозо. У Лейпцига в этом году команда огонь. Давно уже их ждал. Несколько сезонов. А то, что они вообще курили газету. Так. Аусбург проиграл Баруси, как я говорил, на выезде. В Баруси выиграл. сан паули проиграл Баруси Менхайвабр. Не ожидал. Не ожидал. Что-то рухнул в сан паули Так что и держались дома. Кёльн Гамбург сегодня. Так Козы а будут ли выиграть 2-1? Вольсбург, Хофенхайм. будет битва ближе ничья. Хофенхайм порядка. Они с неба звезд не хватают. Ну. И смотрел Гимараеш Бенфика. Судакова. специально я дрочу, сижу на Судакова. Бля, он кончен, он вообще никакой. Этот сидел, руй кошта, ногти грыз. Он же десятка, он же видит, что он говно купил. А у него спросят, на что 30 миллионов потратил. Ну его и замени. Он карточку заработал, его убрали на 45-й. И Бенфика сразу заиграл. А Раужу дали и Рейгу забили. На каком там Бенфика? На третьем. Ну на одно очко отстают от э, Порту и Спортинга. Ну то есть они в теме за золото. Ну а так, в принципе, все. Там футбол, футбол лап сняли влог о том, как сельская команда стала лидером Швеции. Сейчас посмотрю. И вам того желаю. Всех обнимаю за поддержку. Буду благодарен. Лайк, подобайка все в описи. <coughs> Як допомогти всему проповеднику футбола.